Почему арки шоркают у Мерседеса, Даня? Да я хуй пружину уставший, я не знаю, почему так просела машина, конечно. Я же весом как балерина вообще. С утра 55 был, ёпта. Даня, я тоже не понимаю, почему она трет. Вообще не знаю. Все мы герои фильмов про войну или про первый полет, Вот это другой разговор. или про Блядь, удобно, пиздец. Не благодари, да. Спасибо, братан.